Настольная игра «Мочи Коро» вовсе не фермерский боевик, участники которого мочат коров. Это градостроительная стратегия родом из Японии. Игроки становятся мэрами и по очереди возводят разнообразные здания. Как будет выглядеть ваш мегаполис? Да как карта ляжет! Российское издание «Мочи Коро» включает базовую версию игры и ее расширение, так что карт в синей коробке предостаточно. На них изображены заводы, магазины, точки общепита и достопримечательности. Каждый участник начинает партию с одной пекарни и пшеничным полем. В свой ход игрок бросает кубик, получает доходы и расширяет владение. У зданий есть уникальные свойства, которые можно комбинировать. Одни, например, увеличивают прибыль, другие позволяют брать ренту с соперников. Побеждает тот, кто накопит достаточно средств и возведет 4 достопримечательности. Это явно завуалированная восточная мудрость. Городскую экономику спасут не заводы, а туристы.